Установили вот такую вот кухню. Здесь у нас фасады с фрезеровкой. Встроенный холодильник. Встроена посудомойка. Здесь петля 155 градусов. Очень удобно пользоваться сушкой с такой петлей, когда она вот так вот распахивается. Скрытый ящик блюмовский. Фурнитура у нас здесь стоит блюм. Столешница акриловый камень. Вот с таким вот рисунком. Подсветка врезная полностью, двойное дно, чтобы не было стыков здесь. Очень стильно, красиво смотрится. Ну, естественно, встроенная техника, духовка, микроволновка в финале стоит. Небольшая, уютная кухня получилась.